Всем привет! Снова я выехал на фидер. Правда, особо не хотелось, потому что думал вообще ехать на спиннинг. Но так как сегодня передавали очень плохую погоду, северо-западный ветер 10 метров в секунду с порывами до 15-20 метров. То есть в такой ветер нету смысла выходить на хищника. Причем на Десне большая волна. В данный момент еще ветер сильно не поднялся. И я выбрал такое место, не там, где хорошо клюет, где лучше клюет, а там, где будет укрытие от ветра. То есть с той стороны у меня лес и за спиной лес. А там вот берег. Ну, я не знаю, может вы услышите. Микрофон передаст шум ветра, который у меня за спиной там. Но лучше посидеть в более тихом месте, чем на ветру, где, я думаю, на мели, когда большая волна и глубина метра, я думаю, что рыба там клевать не будет на такой глубине. Вот у меня было уже 2 поклевочки. Попалось 2 густерки, обе на опарыша. Вот снова что-то клюет. На червя пока не поклевки. И, наверное, я сейчас попробую и второе удилище забросить на червя. Замешивал смесь на таких прикормках. Это Pro Competition, обе. Одна Big Roach and Bream, а вторая Turbo Cold Water Black. Одна немного светлее, другая темнее, но общая смесь получилась темной. Запах сладко-пряной. В данном месте слабое течение, и я использую кормушки 70 и 80 грамм. Их практически не сносит. Лежат на одном месте. Глубина тоже где-то 2,5 метра. Ну вот, пока так. Какая-то рыбка клюнула. Ой. Немного неудобно вытаскивать из-за травы. Ну вот такая белоглазочка. Клюнула на опарыша. Дистанция ловли небольшая, где-то до 20 метров. Не больше. 2 опарыша, маленький крючок, поводок 0,12. Вот такая зачетная рыбка. Вот и на второе удилище поклевка. Тоже на опарыша. Вот такая белоглазка попалась. Как только поставил на это удилище опарыша, сразу же поклевка. То есть есть смысл ловить только на опарыша. Но в течение дня я еще попробую и червя. Но как показывают первые поклевки, что опарыш выгоднее. На него лучше. После 3 пойманных рыб клев стих. Что я делаю? На одно удилище я насадил бутерброд, то есть червя и опарыша. А второе закинул на ближнюю дистанцию. Где-то 10-12 метров от берега. Пока постоят так, если клевать не будет, еще попробую. Вот взял с собой пуфики. Попробую на пуфики половить. Сейчас, наверное, буду переклипсовываться, потому что в 20 метрах от берега поклевок нет. А вот кидаю на 10 метров. То что-то клюет, но пока не могу подсечь. Возможно, мелочь какая-то. Вот и поднялся сильный ветер. Потом берегу вообще там деревья валяет. Все трещит. Я нашел дистанцию, на которой клюет сходу. Только забрасываешь, сразу есть рыба. Ну или просто клюет. Но клюет мелочь.
Вот что-то тащу. Вот. Клюет такая густерка или же плотвичка. Я вот сходу поймал 5 рыб. Даже не всегда прикормкой кормушку забиваю. Кидаю, бросаю в пустую кормушку и тут же клюет. Причем неважно, опарыш или червь. Дальше от берега поклевок не было, и поэтому пришлось искать рыбу на ближней бровке. Она там есть, но в основном мелкая. Придется ждать, кормить, и возможно подойдет какая-то крупная. «18 оборотов дистанция ловли, 18 на 80 сантиметров. Это где-то 15 метров. О, что-то клюнуло на второе удилище. Есть рыбка. Ну, это уже нормальная белоглазка попалась. Хоть что-то среди мелочи. Вроде что-то клюнуло. Водит. Густерочка. На втором тоже что-то клюет. Тоже есть рыбка. Еще одна. Вроде начало покрупнее клевать. Еще такая густерка клюет практически сразу, как только кормушка ложится на дно. Походу корм начал работать. Потому как до этого где-то с полчаса был небольшой перерыв в клеве. И вот сейчас снова клев возобновился. И сейчас что-то клюнуло неплохое, да. Возможно, плотвичка хорошая. Сопротивляется получше, чем... Да, это плотвичка. Ну, уже хорошая плотвичка такая, грамм 150-200. Для сегодняшней рыбалки отличная рыба. По размеру, я имею в виду. Несмотря на то, что, ну, очень сложные условия ловли, ветер такой, что я не думал, что будет клев хоть какой-то. Все-таки северный ветер, он не способствует хорошему клеву. Хотя тепло, вот как раз солнце светит, против солнца сижу, так тепло. В обед клев притих. До этого по чуть-чуть клевала плотвичка, финец, густера.
А сейчас вообще клёва нет. Редкие поклевки, и то только на один фидер. Второй молчит. Продолжаю кормить, так как вижу, что прикормка дает свои плоды. Часто такие поклевки, когда только забросил и через полминуты-минуту сразу поклевочка. То есть только начинает корм вымывать с кормушки, рыба моментально по шлейфу идет к крючку. И тут же поклевка. Вот и поклевка. По-моему, рыбы нет. А не, есть рыба. О чем я только что говорил, что только закинул, и прикормка тут же приносит поклевку плотвы. Ой. Вот. Пошла, наверное, минута, и сразу поклевочка. То есть кормить надо. У нас не так много рыбы, которая идет стеной большой стаи. Надо привлекать как-то ее к крючку. Наверное, уже рыбалку буду заканчивать. В основном сегодня ловилась плотва и густера. Попалось несколько белоглазок и сенцов. Ну а сейчас покажу, что же я поймал. Вот мой улов. По количеству нормально, но видите, много мелочи. Вот сенец такой попался. Достаточно крупный, как для сенца. Такая плотвичка. Густера, белоглазка. Ну, в общем, разнобой, но много мелочи. В принципе, где-то килограмма 2 будет. Как бы для этого времени и для такой погоды, то нормальный улов. Хотя хотелось бы больше. Спасибо, что смотрели мое видео. Чтобы быть в курсе событий, подписывайтесь на мой канал. До встречи!